Всем привет, друзья, канал Мусалим. В работе у нас Hyundai Greta. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию торпеды. Тем предварительно мы ее разобрали, подготовили поверхность, проклеили мы первым слоем вибропласта, максимально металл обработали, тщательно прокатали валиком. И второй слой приступили клеить. Это у нас шумопоглотитель, толщина его 15 миллиметров. Вот, это у нас моторный отсек и сама непосредственно торпеда. То есть пластик торпеды. То есть также вибропластом проклеенным. Весь пластик создали каркас жесткости и приступили клеить шумопоглотитель. Также толщина его 15 миллиметров. Сейчас немного доклеим площади, которые у нас остались. Берем пластик, все проверим и отдадим автомобиль владельцу. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!